Здравствуйте, с вами Андрей. Сегодня я вам расскажу про циркулярную пилу 1500-190. Давайте посмотрим, что здесь лежит. Упор. Насадка для пылесоса. Ну и вот она, циркулярная пила. Теперь давайте приведем ее в рабочее состояние. Итак, ставим линейку. Все это очень просто. Фиксируем. И также ставим специальную насадочку для пылесоса. Все, пила готова к работе. Ну а теперь я вам расскажу про технические характеристики. Мощность 1500 ватт, полтора киловатта, довольно-таки круто. Диаметр диска 190 миллиметров, при, при пилении 90 градусов у вас получается глубина пропила 65 миллиметров. Если вы ставите пилу под 45 градусов, у вас получается 44 миллиметра. Кстати, вес агрегата всего 4 килограмма. Циркулярная пила развивает 4800 оборотов. Длина провода 2 метра. Удобная регулировка глубины пропила. То есть вы можете выставлять, здесь есть линейка, Здесь все расписано, зафиксировали. Также хочу сказать, что здесь очень удобная, удобный хват ручки. То есть двумя руками вы держите, и у вас пила надежно, как говорится, в руках закреплена. Есть специальная насадка для пылесоса. То есть, чтобы стружку не убирать потом, вы подключаете пылесос. Этой опцией очень удобно пользоваться, когда вы работаете в квартире. На циркулярной пиле установлен защитный кожух металлический. И также вы можете устанавливать поперечный упор. Он легко снимается и легко ставится. Ну вот, пилу мы укомплектовали. Длина провода 2 метра. Пойдем попробуем ее в работе. У циркулярки есть еще такие опции. Мы можем поставить, например, режущий предмет под углом. Не забывайте закручивать барашек вот этот. Все, мы затянули. И теперь попробуем пилить под углом. Как вы видите, ровный срез. Потому что здесь две функции. То есть у нас есть один упор и, естественно, упор под углом. Ну, я не знаю, здесь, по-моему, 45 градусов. Ну, что я могу сказать? Инструмент мощный, крепкий, удобный. Есть много опций, которые помогают. Если, например, вы дома будете пилить, у вас есть опция пылесос. И также здесь удобные ручки. Удобно держать его в руках. А если ты удобно держишь и надежно, у тебя будут получаться хорошие вещи. С вами был Андрей. До новых встреч!